времена спокойные прошли, и нынче переполнены дороги. Мы же аккуратно по дороге шли, а если красный цвет, ускоряем наши ноги. Осторожно переходи дорогу, а то вдруг поцелуешь водителю капот. Ну на всякие пожарные существует переход, но он тоже не всегда тебя спасет. Нужно быть внимательными, пешеходы и водители. Каждый из нас должен быть бдителен. Если у тебя водитель загорелся желтый свет, то дам тебе совет и открою целый свет. Не надо ускоряться, чтобы проехать успеть. Неужели так трудно подождать уметь, чтобы пешеход прошел по своей дороге и остался целым, невредимым и здоровым? Осторожно переходи через переход, засветись в темноте, пешеход. И сам не пей за рулем, ведь ДПС на посту ночью и днем. Я люблю сесть за руль и пристегнуть ремень. Я люблю сесть и включить ближний свет. Не люблю превышать ограничительные знаки, потому что не люблю, когда останавливает ДПС. Я люблю переходить только на зеленый свет. Не люблю, когда водитель по встречной включает дальний свет. Надо друг друга любить и уважать, и правила дорожного движения соблюдать.